Ну вот раньше видео не снимал, да и фото, в принципе, особо не делал. Но теперь вот решил найти фото все, какие есть, и потихоньку их перевести, скажем так, в некий формат видео. Значит, вот печка. Строилась она почти 2 года назад. Значит, вот она вот такая. Угловая печка, печь-камин. То есть два режима, каминный и печной. Все это в одном, с одной топкой. Потому что бывает еще печь-камин, когда две топки. Одна чисто каминная, одна чисто печная. А здесь вот именно комбинация, то есть два в одном. Соответственно, вот все, что остальное называют камина-печь или печь-камин, у которой нет режима камина, это не печь-камин, это просто имитация. Ну, а называют так, ну, лохов развести. Вот сейчас режим камина, то есть когда топка топится с открытой дверкой, и получается и тепло проходит без каких-то задержек, и открытый огонь. Соответственно, очень быстро нагревается помещение. Сразу, например, зимой, когда приехали, в режиме камина затопили, там 20 минут, помещение полностью нагрелось, плюс внешний вид как бы открытого огня. А потом можно переключить на режим печки, то есть дверка закрывается, перекрывается один из дымоходов, и печка начинает работать именно в режиме печки. Что еще в этой конструкции интересно? Ну, во-первых, то, что она угловая, сочетание кирпичей, два цвета фасадного кирпича, керамический кирпич на фасаде двух цветов, внутри Витебский первый цех и шамот, ну, боровичи, скорее всего, сейчас точно не помню, но скорее всего, потому что, ну, других вариантов особо нету. Ш8 или ШБ8. Значит, две задвижки, и в ней еще довольно-таки много воздуховодов. Вот это помещение, рядом две соседних комнаты и комната над вот этим помещением. Значит, в соседние помещения на первом этаже идут принудительные воздуховоды, забирается воздух с потолка через массив и принудительно вентиляторами выдувается сюда и сюда. Плюс в самом помещении пара самоточных воздуховодов. Вот выход, вот вход. И со второй стороны также. Потом они над дымосборником, то есть в самой жаркой точке печки сходятся. Там как бы еще максимально прогреваются. И вот сюда вот уже выходит горячий воздух. И сверху вот эти вот одна и с той стороны такая же маленькие дверки, это воздуховод, который идет на второй этаж, тоже самоточный. Почему дверки? Потому что, чтобы можно было открывать-закрывать приток на второй этаж именно отсюда, из этого помещения, а не бегать на второй этаж или там не ставить дополнительную какую-то задвижку. Ну и остальное это прочистные дверки. Вот она с фасада, с закрытой уже дверкой в режиме печки. Ну и вот она с открытой дверкой, это режим камина. Это еще процесс просушки, то есть тут щепочками, какими-то маленькими досочками все это топится. Ну и проверить, и посмотреть, что как будет, и заодно как-то чуть побыстрее ее просушить. Ну, значит, печка строилась, скажем так, дом, когда еще был в процессе завершения строительства, поэтому полы уже были настелены, они вскрывались, утеплитель вытаскивался, прорезалась, усилялась половая лага вот по диагональке. И дом на сваях, поэтому вот это все копалось лопатой, и земля там как-то раскидывалась, потому что, ну, по-другому тут никак. И, соответственно, глубина 120 – это минимум, который под печной фундамент делается обязательно. Печной фундамент независимо и без примыканий к остальным конструкциям, чтобы он был сам по себе обязательно с выдержанными зазорами, чтобы фундамент дома и конструктив дома намертво не соприкасался с печкой и ее фундаментом, чтобы это было две отдельных конструкции, независимых
и сами по себе. Ну, тут, соответственно, от уровня грунта до низа лаги опалубка. Дальше, ну, наверное, ацеид, минерит-то вряд ли. Ну, скорее всего, ацеид. И между ацеидом и лагами по периметру полностью гидроизоляция. Ну, либо рубероид, либо пергамин. Ну, проще пергамин, он и подешевле, и потоньше. Главное, чтобы была хорошая влагоизоляция. Чтобы, потому что фундамент всегда тянет из грунта влагу. Соответственно, для этого именно и отсекается сам печной массив от фундамента рубероидом, чтобы влага не шла. И, соответственно, чтобы она не шла в бока, здесь тоже обязательно делается гидроизоляция. Ну, бетон, естественно, покупали, миксер приезжал, вот залили, естественно, не хватило, потому что, ну, всегда не доливают, это все знают прекрасно. И, соответственно, вот этот вот хвостик, чтобы не маяться с раствором, не месить его, заново дополнительно не армировать, покупал обычный строительный красный кирпич и вот его сюда плюхал. Соответственно, вот мы им вышли в уровень пола. Под ним рубероид и на него опять же рубероид. Дальше на стены, ну, естественно, минерит, пожаробезопасность, термоизоляция. И вот уже пошли прорезы под воздуховоды, которые пойдут в стороны. Значит, здесь размер по стене метр с кепкой, с приличной. Ну, соответственно, по фасаду, ну, гораздо побольше, чем там метра полтора. Сейчас вот не помню, но побольше. Вот пропил, это вид из соседней комнаты. Значит, тут подлезть особо было нечем, поэтому это все высверливалось. И потом стамеской выщелкивал. Это уже вставленный вентилятор. Естественно, термостойкий вентилятор. Здесь обязательно термоизоляция и термостойкие провода. Потому что иначе, ну, там температуры могут быть довольно-таки приличные, и все остальное может и поплавиться, и погореть, и поэтому ни в коем случае. Вот выложен уже первый ряд, внутри витебский, сверху фасадный. Значит, с потолка у нас вот пришел воздуховод, он разошелся и ушел в соседние комнаты. Дальше это все двумя рядами перекрывается. И вот уже пошел зольник, зольная камера и дымоход. Ну, уже дверки прочистные. На проволоку там прокладка из асбестового шнура, глина. Ну, в общем, все как всегда. Это вид сбоку. Значит, ну, угловая печь, она чем уникальна, то что очень много запилов. Поэтому, естественно, на угловые все конструкции всегда берется по работе какой-то повышающий коэффициент. Но это у всех печников так, потому что изначально понятно, что будет куча работы, куча запилов. Ну и запилов тут действительно довольно-таки много. То есть основная работа это идет на запилку, а не укладку. Вот уже вышли на уровень колосника, пошла топка, шамот в четвертинку, сзади тоже в четвертинку начало. Обычная стандартная каминная топка, то есть она такой вот как бы пирамидкой, зад, и потом пошло расширение к фасаду. И задняя стенка потом чуть поднимется, и от своей трети пойдет завал на фасад тоже. Еще одна плоскость наклонная. Это запилы под дверку, потому что дверка довольно-таки интересная, у нее свой как бы вот поддув, и причем он опущен относительно вот этой вот перемычки. Поэтому приходится вот под такие дверки такой вот фигурной резкой заниматься. Но иначе она жестко не встанет, либо тут поддув будет плохой. Ну, в общем, приходится всегда вот так вот с ними ковыряться. Ну и, естественно, между шамотом и фасадом зазор, который укладывается базальтовый картон по всему объему, по всему периметру, чтобы и выдержать зазор, и это у нас как бы термоусадка, потому что шамотный кирпич расширяется гораздо больше печного и фасадного,
и ему нужно место, чтобы вот здесь погулять. И плюс еще этим базальтом мы делаем как бы термоотсечку топки от всего остального массива, чтобы шло меньшее разрушение, потому что шамотный кирпич выдерживает гораздо большие температуры, и при температуре он гораздо более долговечен. Если дать такую термическую нагрузку на обычный печной кирпич, он будет жить раза в 2, а то и в 3 меньше, чем шамотный. Поэтому там, где дымоходы, там, да, мы как бы тепло, наоборот, выводим в кирпич, а там, где топка и основной идет температурный нагрев, мы стараемся шамот от основного массива вот этой вот изоляции отсечь. Ну вот уже топка пошла вверх, вот уже пошел наклон вперед, ну, под зуб, и, соответственно, стенки тоже вот пошли в стороны. Здесь уже встала рамка под решетку для воздуховода. Вот почти вышли на уровень зуба. Ну и видим вот эти вот наклоны, то есть вот вертикально, потом пошел завал на фасад и развал боковых стенок. Ну, визуально довольно-таки красиво вот такие топки смотрятся. И эстетично, и симпатичненько. И, значит, видим сбоку, вот у нас пошел воздуховод, а это пошел дымоход. То есть здесь настолько все узко, что ну вот уже некуда. За счет и дымоходов, и воздуховодов, и топки, и то, что сама конструкция угловая, поэтому, естественно, места мало. Но как бы вот размеры заданы заказчиком, в них надо было уложиться. Поэтому пришлось довольно-таки так вот извращаться и треугольный дымоход делать, и здесь вот всего лишь четвертинку проходить. Но, тем не менее, конструкция получилась очень удачная. Вот сама топка. То есть вот зад, пошел завал, разбежка боковых стен, и там уже перекрытие, уже сам зуб у нас закончился. Это первый этаж уже готов. Соответственно, ну вот все дверки нараспашку, идет активная вентиляция, просушка. Мы идем уже дальше на второй. Вот эти дверки закрыты, потому что тут лазию. Вот тут как раз я ковырялся. Вот воздуховод уже закончен. И под потолок тоже по всей площади над самой печкой закладываем минерит для термоизоляции. Во-первых, пожаробезопасность, во-вторых, он служит как термосом, то есть он не пускает тепло туда, куда не надо, а оставляет его в самом печном массиве. Это вид со второго этажа в трубу, то есть видим, вот он наш зуб, и там внизу совсем уже это вот колосник. Соответственно, вот первая задвижка, которая отсекает прямоток, чтобы потом дым уходил в зигзаге. И вторая задвижка, которая полностью перекрывает первый этаж. Вот вышли на второй этаж, но тут то же самое, видим, то, что место ограничено, плюс внизу у нас конструкция угловая, соответственно, она вот под 45. А здесь у нас идет параллельно стенам под 90. Поэтому здесь дымоход пришлось разворачивать, там градуса на 22,5. И за счет вот этого поворота, естественно, здесь вот встала прочесная дверка, чтобы был доступ. Потому что любой поворот, любой изгиб – это сажесборник, который удобнее выгребать, конечно, вот так, нежели там как-то ковыряться и через одно место все это делать, как многие любят. И вышел у нас вот воздуховод. То же самое треугольный, потому что место ограничено и вжаться уже некуда. Соответственно, вот здесь мы можем сделать чуть потоньше стенку, потому что это воздуховод. Тут жар не критичный. А там, где у нас дымоход, там, естественно, минимальный зазор до защищенной деревянной стены это 12,5. Если мы выдерживаем какой-то воздушный зазор, то 12,5 тоже прокатывает. Если же мы будем делать вплотную к дереву, то тут минимально должно быть 25 кирпича, то есть целый кирпич.
Это как бы вот пожарные нормативы, которые нарушать ни в коем случае нельзя. Вот уже нижний аппендикс готов. Воздуховод у нас разошелся в две стороны, уже вышел дымоход, как положено, параллельно стенкам. Ну, швы затрутся. Вот уже мы вышли под потолок. Значит, дальше пойдет сэндвич. Ну, потому что вот в этом проекте было решено, что оптимальный вариант через кровлю выйти сэндвичем. Верхняя задвижка, которая закрывает полностью всю трубу второго этажа. Потому что тут как бы несколько вариантов возможно. Например, возможен такой вариант, что вам надо побыстрее прогреть второй этаж. Поэтому после протопки печки вы нижнюю задвижку печную не закрываете, чтобы жар шел в трубу, а эту задвижку закрываете. И у вас получается вот этот вот массив трубы, он максимально в себя собирает все тепло со всего печного массива. И этим вы быстро и эффективно прогреваете второй этаж. Если это уже не нужно, то, соответственно, закрываете задвижку на первом этаже, и у вас весь жар остается на первом. Ну и плюс эта задвижка для того, чтобы, даже если вы второй особо не греете, но чтобы жар не выходил в трубу на улицу, а все-таки оставался максимально в печном массиве. Вот уже готово, швы затерты. Вот стоит сэндвич, уже готовый. Вышли там через кровлю. Вот решеточки, задвижки. Ну, в общем, второй этаж готов. А вот сэндвич. Ну, вид очень шикарный. У нас в районе вообще места обалденные, ну, замечательные просто. Поэтому всем рекомендую. Переезжайте на ПМЖ к нам. Ну, опять же, ко мне поближе. Так что вот такая печка получилась. Значит, почему столько много воздуховодов и всей вот этой вот приблуды? Потому что не раз уже говорил и повторюсь, то что все тепло, которое мы получаем от сжигания дров, оно избыточно для нагрева вот такого или большего массива. 90-95% уходит в трубу. Наша задача максимально его оставить в массиве, в помещении, не дать ему уйти в трубу. Поэтому вот все, что мы снимаем дополнительно воздуховодами, это именно дополнительное тепло, которое мы сохраняем, увеличивая КПД конструкции, а не выпускаем его на улицу. А оно действительно избыточное. Это, ну, вам любой знающий человек об этом скажет. Поэтому, естественно, желательно его сохранить и саккумулировать, нежели там топить улицу, поддерживать парниковый эффект и так далее. Ну, вот такая печка. Был я там через год, приезжал, там трубу надо было сэндвич немножко подправить. Но люди довольны, греется очень быстро зимой. Много эмоций замечательных. Ну и, в общем, радостно то, что вот и людям в удовольствие, и все, что хотели, все получилось. Так что вот как-то так. Еще фотки найду, буду выкладывать и рассказывать.